цена такого экрана одного кабинета? На одного кабинета 1200 долларов. О, что так дорого? Раньше вообще дешевле Во-первых, это наружный модуль. Это раз. Во-вторых, это алюминиевый кабинет. Сам кабинет стоит тоже денег отдельно. Это ж не каркасный. Это все-таки для быстрого монтажа, быстрого сбора, разбора У -у -у. экранов. Любых масштабов как хотите там можно. Какие а вот... сколько можно квадратных метров собрать? Это сколько угодно. Right, Только вот. там будет разница в процессоре Контроллер, процессор и дальше, дальше, дальше Чем больше, тем чуть-чуть дороже Ну не чуть-чуть, глобально говоря, дорого Но это будет топ Вот для улицы, это вообще, смотрите, это самый топ Сколько вот тут расстояния до телефона? Ну, полтора метра, да я же сколько, сколько человек может вытянуть эту штуку? Я, сколько вытянул? Полтора, два метра? Нет, два это метр метра Метр тридцать Метр тридцать где-то вытягиваю Да, вот сейчас до экрана метр тридцать Ребята, а представьте такое вот 30 квадратных метров. Сейчас это 1 квадратный метр, да, правильно? Да. А представьте 30, экран очень mm -hmm. красиво будет смотреться. Если отхожу просто mm -hmm. ну, шаг в сторону, mm -hmm. очень красиво. А выглядит вот так вот это все. Mm -hmm. Вот ребята mm -hmm. собирают Оч... очередную партию. Ну, вот так вот выглядит контент. Mm -hmm. Подсветите свой бизнес.